Я вынужденный переселенец из города Кировская, Донецкой области. А <laughs> гуманитарная помощь, естественно, узнала, потому что везде существуют горячие линии. И все, что касательно этого, в принципе, и средств массовой информации узнали, что можно здесь получать, регистрироваться и получать гуманитарную помощь. Живу, живу сейчас на данный момент у знакомых. Самая большая потребность но на данный момент, конечно, хотелось бы найти работу, потому что деньги имеют свойство заканчиваться, за что-то существовать надо. Щодня сотні таких, як Надія, приходять до будинку культури імені Леніна. Люди з однаковими проблемами прагнуть будь-якої допомоги, адже біда спільна. Підтримку в оформленні папирів люди отримують у Центрі соціальних служб для сім'ї, молоді та дітей. Гуманітарну допомогу роздають по вулиці Леніна та у Червоному Христі. Чималі черги привертають увагу. Особливо в око впадає однаковий сум на всіх обличчях. Допомогу переселенцям з Донецької та Луганської областей, яких торкнулися військові дії, надають благодійню. День організації, підприємства та просто небайдужі мешканці Слов'янська. Волонтери активно почали допомагати людям, але, на жаль, їх дуже мало всього лише 4 людини. Я біженець з города Єсинова, Донецької області. Сіжу тут уже цілий місяць, тепер я займаюся волонтерською діяльністю. У мене большая просьба к правительству, к власти прекратить эти военные действия, потому що город, Ясиновата синовата, разбит, полностью, мені возвращаться некуда. Куда мені їхати? в Київ? или еще дальше. Значит, большое спасибо за вот эти вот помощь, которую нам сейчас вот мы раздаем. Но хотелось бы, чтобы Есеноватую тоже послали. Там люди сидят без зарплат, без пенсий и без еды. Разбили все полностью. Жить там негде. Ці і людей, трупів там виносили по 30 чоловік із дому на сьогоднішній день у місті офіційно зареєстровано близько 4 тисяч переселенців. Благодійна допомога в себе включає продукти харчування, одяг, медикаменти, дитячі набори. Видається вона по кількості людей у родині. Що потрібно е, знати людям, які проживають врем'яна на території міста Славянська? Якщо ви приїхали в місто Славянськ, вам необхідно в срочному порядку звернутися в здання. Славянского исполнительного комитета. Значит, регистрирует сейчас на, данное, на данном этапе 103 кабинет. Значит, вы обращаетесь в 103 кабинет, вы предоставляете все свои данные, фамилия, имя, отчество, какой ваш адрес прописки и где вы здесь славянский проживаете. Вам выдают очень важный документ «Корешок переселенца». С этим документом все переселенцы передвигаются по городу Славянску. Дальше в 104 кабинете на первом этаже в исполкоме, либо в центре социальных служб для семьи детей и молодежи, который находится на четвертом этаже, 436 кабинет, мы выписываем картку от социальных послуг. Для чого ця карточка? Ета карточка для того, щоб систематизувати видачу любой благотворительної допомоги людям, врівна проживаючим на території города Славянська. Гуманітарна допомога буде приходити кожні 10-14 днів, але все одно є труднощі з продуктами харчування та медикаментами, і це ще не все. Найбільше на людей тисне те, що не можуть знайти роботи, а грошей у людей вже немає. Я приїхала з Пірмайська Луганської області. являюсь переселенцем, так как у нас обстрелы, у нас террористы постоянно стреляют. Нуждаемся мы ну, практически во всем. В первую очередь в продуктах, теплой одежде, обувь, бытовая химия. А жилье где вы сейчас? Ну, я сейчас живу у людей на Слав курорте. Вы снимаете, я, я нет? Нет, я бесплатно живу. Люди пустили к себе жить. А з трудовостро зросту проблеми пока ж то трудоустроєна, говорячи про гуманітарну допомогу, необхідно зазначити, що продуктові чи дитячі набори роздаються у будинку культури імені Леніна, виключно переселенцям. Для того щоб люди змогли отримати благотворительну допомогу, значить велике кількість людей. как государственных структур, так и общественных организаций социальных партнеров. Значит, в прошлую пятницу в город привезли половиной тысячи продуктовых наборов для людей, которые временно проживают на территории города Славянска. Это временные переселенцы. Я еще раз подчеркиваю, это по условию фонда, это фонд допоможемого Рината Ахметова», по условию фонда мы их должны раздавать только временным переселенцам. Это не относится к жителям нашего города. целом, допомогу у можно отримати у келькох місцях дислокации. Гуманитарная помощь, благотворительная помощь выдается в Декаленина переселенцам исключительно значит, от фонда «Допоможем» Рината Ахметова. Пока это идут только те, кто еще эту помощь не получал. То есть те, кто получил в, в, в те три дня, которые мы начали выдавать, выдаем мы с 15 сентября, мы пока еще не приглашаем. Первое. Второе. Значит, в Красном Кресте, который располагается в здании Центральной библиотеки, значит, можно посмотреть, какую одежду необходимо. Значит, сразу говорю, это не новый товар. Это люди, местные жители, славянцы, приносят вещи и передают в Красный Крест. Понятное дело, что работаем в тех условиях, которые у нас есть. Поэтому нужно относиться с пониманием. Естественно, очереди очень большие, потому что большой поток людей. С этим справиться и отрегулировать это пока нет возможности. Поэтому можно обращаться в Красный крест, площадь революции 2А. Вот. Также выдается помощь одноразовая для переселенцев э, по линии Организации Объединенных Наций. Значит, здесь работают люди, которые приглашают наших переселенцев. У нас есть списки всех переселенцев, э, которые здесь в исполкоме формируются, и по приглашению можно получить эту помощь э, тоже в здании библиотеки. Значить, тут спеціалісти обзванюють. Головне про що просять спеціалісти ЦСДМ – не бути байдужими, і це стосується не тільки переселенців, прохання до яких базується на виваженому ставленні до роботи волонтерів, але й до мешканців міста Слов'янськ. Якщо ви хочете допомогти родинам, які наразі знаходяться у знайомій вам до болі знайомій ситуації, але сумніваєтесь, чи дійде допомога до адресатів, то рішення дилеми є. Гарантовано поштовх вашої душі буде результативним, якщо звернутися по допомогу до центру соціальних служб. Для сім'ї, дітей та молоді чи до Червоного Хреста спеціалісти цих організацій допоможуть вам правильно зорієнтуватися у потребах переселенців та скоригують дії так, аби ваші старання не пройшли марно. Якщо є у нас жителі міста, які можуть послужити другим людям в качестві волонтерів. Значит, нужны нам волонтеры на выдачу гуманитарной помощи и для работы с оформлением документов. Пожалуйста, можете обращаться в Центр социальной службы семьи детей и молодежи 436-437 кабинет. Нам любые руки, нам очень нужны. Если вы готовы послужить для других людей, пожалуйста, мы вас приглашаем.